Здравствуйте, дорогие мои друзья. Итак, расклад стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Расклад на картах Ленорман, лиловые и вишневые сумерки. Итак, стучит. Здесь речь идет о женщине. Женщине, ну, такой уже зрелой, это 45 и плюс. Уже женщина пытается в своей жизни навести какие-то порядки, э, осуществить какие-то перемены, убрать какие-то проблемы. Ну, что-то, как говорится, войти во что-то новое. Гремит. Здесь говорится о том, что человек путем страданий, каких-то жизненных испытаний, какого-то тяжелого негативного такого опыта пришел к истине. И человек начнет менять свою жизнь к лучшему. Он этот вынесенный опыт начнет воплощать в жизнь. Эту истину начнет менять свою жизнь благодаря этому познанию, этой истине. Здесь перемены к лучшему. Здесь решительные перемены, понимаете? Решительные. Все, хватит ждать, хватит страдать, нужно действовать. Да, здесь человека пытались сбить с толку. Здесь лисичка у нас в хорошем плане, письмо у нас здесь хорошее, а вот это вот наша проблемка. Здесь непонятки были с документацией, человек искал выход. Ну, здесь человек нашел этот выход, да, документация, вот эти вот все непонятная ситуация, все это прояснилось, это связано с бумагами теперь все в порядке. Э, Сердце успокоит. Ну, здесь забвение прошлого, как говорится, наша жизнь поменялась, да, есть еще проблемы, которые нужно решить, с ними покончить, ну и уже это прошлое позади. Мы видим, что здесь коса у нас это как сбор урожая. Мы вынесли из прошлого что-то. Мы что-то получили, может, в материальном плане, может быть, в моральном плане. Но здесь человек получил какие-либо результаты из этого прошлого. Собрал вот эти вот снопы, вот этот вот урожай. Теперь нужно принять решение, что с этим все делать. Но решение пока что как бы не принято. Но человек все-таки по вот этой вот косе будет разбираться вот с этим ящиком Пандоры, с этими неразрешенными проблемами. Да, вот здесь вот решительные перемены, и вот здесь косую, поэтому